Здравствуйте, вы находитесь на канале Stovs Market и с вами Поляков Владимир. Сегодня представляю вашему вниманию печь-камин от компании ТМФ под названием Statica Quinta. Линейка печей Statica компании ТМФ производится достаточно давно. На рынке зарекомендовали себя как хорошие печки. Сегодня ко мне в магазин зашел покупатель проконсультироваться и подобрать печь на небольшой домик, но консультация как-то проходила на ходу, на бегу, потому что человек торопился, и, взяв его номер, я пообещал сбросить ссылочку на это видео. Думаю, это видео будет полезно и другим пользователям YouTube. Так, каминчик небольшой, 10 киловатт, рассчитан на объем до 150 кубических метров. Оригинальный по дизайну. Вытянут по вертикали, соответственно, займет мало места, мало заберет полезной площади в нашем небольшом домике. И, конечно же, в первую очередь, наверное, он по расположению своему подходит для углового размещения, то есть в угол комнаты, в угол дома. Котел дровяной. Топочка сделана из конструкционной стали толщиной 3 мм. Сверху чугунные кольца для приготовления пищи. Варочная плита. Дверки также чугунные. Большая дверь загрузочная. Дрова могут располагаться по вертикали. Поддувальная дверка. И слева-справа у нас тоже стеклышки. Так, начнем, наверное, с топки. Как я сказал, дрова располагаются вертикально. Топочка вместительная. Дрова могут быть длиной до 50 сантиметров. Внизу у нас чугунный, не чугунный, стальной колосник из трех V-образных, скажем так, профилей. И чаще всего, конечно, стальной быстрее прогорает, нежели, чугунный прогорает, нежели стальной. Здесь у нас защитой от прогара будет являться зола. Поэтому, так скажем, дотошно пылесосом мы не вычищаем. Видим на трех стенках сварные швы. Там у нас ребра жесткости идут. Потом у нас сверху одет, снаружи, топки, одет один конвектор. Это все задает жесткость конструкции. И сверху еще один конвектор, для того, чтобы экранировать лучистое тепло. Кольца. Одно убираем, второе. Посмотрим, что у нас сверху. Третье. Четвертое. И здесь у нас дефлектор, то есть дымооборот небольшой. Небольшая щель для прямотока. И выход дымохода. В комплекте с Квинтой идет у нас шибер патрубок. Диаметр 120 мм. И мы направляем его, так как нам удобно, к той стене, через которую мы пойдем. Через которую нам удобнее вывести дымоход. Шибер с фиксацией положений. То есть мы смотрим, в каком положении нам его оставлять. Так, хочу еще что показать, что в закрытом положении, секундочку, в закрытом положении у шибера все равно остается зазор. Если угольки у нас, чтобы не перекрыть совсем дымоудаление, чтобы человек не угорел. И вот здесь мы видим два конвектора, внутренний и наружный. Окрашена печь такой красочкой неплохой. Черная бронза, так называемая.
Так, поехали дальше. Дверки. Дверки проложены для герметичности по периметру шнуром. И вот в закрытом положении ручка у нас щелк, щелк, щелк. Закрывается, хорошо прижимает. Здесь мы видим паз. Для чего этот паз? Через этот паз у нас поступает воздух. Воздух заходит через отверстие и по каналам с одной стороны, наверное, не видно, канал 1 и канал 2. Воздух, прогреваясь, поступает в эти пазы. Когда дверка закрыта, да, мы видим, на каком они уровне расположены, потоки воздуха отталкивают пламя от стекла, чтобы стекло меньше коптилось. Также на боковых стеклышках, на верхнем стекле, есть зазор на этом стекле и на этом стекле, чтобы, ну, скажем, тоже пиролизная очистка, чтобы потоки воздуха немного слизывали пламя, сажу со стекла. Так, дверка поддувальная. У нас здесь одна защита. Видите, как бы она приподняли, поставили. Чтобы когда мы открыли, допустим, вынимать зольный ящик, открыв эту дверку, у нас ничего не сыпалось. Так, нижняя поддувальная дверка тоже со шнуром, тоже герметично. Внизу регулировка. Сначала мы ее открываем, потом можем двигать. И фиксируем в том положении, в котором нам надо. То есть мы можем регулировать интенсивность горения топлива в камине. Первичная подача воздуха и подзольный ящик. То есть здесь через дверку отбойник и подзольный ящик под топливо. Так, как у нас происходит нагрев? Нагрев у нас происходит следующим образом. Основание печи, по центру отверстия холодный воздух поступает под печь и начинает по периметру, по конвекторам двигаться. И вылетает через вот эти щели. Тем самым у нас происходит нагрев помещения. Так, теперь что касаемо технических характеристик. Я возьму рулетку и открою паспорт. Паспорт я уже технические характеристики перепроверил. Чем мне нравится компания ТМФ, у них всегда габаритные размеры, указанные на сайте, либо в паспорте, соответствуют действительности. Что, но к цифрам здесь не придраться. Так, вес печки с упаковкой 65, без упаковки 64,5 килограмма. Диаметр кольца, ну я по внутрянке буду измерять, если, конечно, моя рулетка не врет. 30, где-то 1,5-32. Здесь же у нас в паспорте указано 35,8. Наверное, по наружке брали. Высота камина от начала основания, не от этого деревянного подиума, это транспортировочный у нас подиум, он снимается, а от ножки до верхней части 90 сантиметров. До центра выхода дымохода 76 сантиметров. Ширина, тут максимальные обычно берут 405, но опять же 455. Но если мы будем замерять, у нас будет маленько другая цифра, потому что изготовитель берет максимальные внешние размеры, то есть по ножкам. У нас же будет здесь 43,5. 44. Почти 44. И если брать
глубину по печи, не по ручкам, 49. Вот такой интересный камин. Да, ну бывает, что установить действительно некуда. Приезжаешь там на объекты, кто-то под лестницу ставит. Под печку отводится совсем мало места. Как ее поставить? Никто же не думает о пожаробезопасности, что это чревато. И производители задумывались, сделали вертикальные, вытянутые по вертикали камины. Маленький домик, небогатый домик, но в то же время все люди хотят и отопить, и понаблюдать живой огонь, романтика, да. Плюс возможность приготовления пищи. Кто-то сказал, а зачем здесь вот этот дефлектор, что его нельзя съемный? Но это не печь под казан. Здесь чайник поставить, там сковороду. Но никак там не плов готовить в казане. Хотя, может быть. Не, ну представляете, плов готовить дома это не то. Вот, в принципе, и все, что я хотел сказать об этом каминчике. Пожалуйста, обращайтесь в нашу компанию за консультацией, за приобретением печи дымохода термозащиты, за монтажом. Не забывайте подписывайтесь на наш канал, подписчикам канала дополнительная скидка. Всего доброго, до свидания.